Всем привет! Вы на канале Ната Лайф. Как у вас дела? У меня все отлично. Хочу поделиться с вами такой новостью. Я приехала сама на машине в Манглисе. Это такой небольшой городок, 60 километров от Тбилиси, такого деревенского типа. Сейчас я вам покажу тут окрестности. Вот, моя сестра здесь отдыхает, она пригласила меня на пару дней. Подымайся, говорит, там шашлыки туда-сюда. В общем, и я должна была ехать на маршрутке. Потом думаю, что на маршрутке? Машина у меня стоит под боком, а я буду на маршрутке телепать. И вот я прыгнула в машину, рисканула. Ну, в общем, доехала благополучно, все хорошо. Такая довольная, горжусь собой страшно. В общем, вот так. Те, кто меня смотрят, знают, что я очень боюсь водить. Ну, правда, ноги немножко затекли. Когда с машины вышла, немного было такое напряжение в мышцах. Ну, ничего, уже прошло. В общем, все нормально. Доехала, слава богу. Так что вот такая вот у меня новость. Сейчас я вам покажу, говорю, окрестности. В общем, не знаю, нравится мне. Конечно, есть в этом свой какой-то кайф. Вот деревня, это сено, эти коровки. В общем, здорово здесь. Сейчас вот они собираются, пойдем по лесам гулять. Да, буду снимать для вас влог лесной. Ну, увидимся еще, девочки. Вот, смотрите, какая красота. Прямо лепота. Просторы, горы. Ну, не знаю, воздух свежий, чистый. Ветерок, правда, сегодня, но все равно очень приятно. Там вот внизу речка есть. Ну, не знаю, до речки доберемся или нет. Но здесь по окрестностям погуляем, по лесам. Так что вот такая я сегодня молодцом на этой машине. Не знаю, ну очень довольна собой. Очень страшно довольна. Вот. Деревенские пейзажи. А вот это с другой стороны дома, девочки. Вот здесь уже начинается роща. Девочки, мальчики, все, кто смотрит меня. А то мои подписчики некоторые обижаются. Девочки, девочки, а мы мальчики, говорят. Вот такой вот здесь лес шикарный. Вот, говорю, сейчас жду, как они оденутся. Пойдем уже по лесу гулять. Народ там вот в гамаках отдыхает. Ну, здорово, здорово, конечно. Воздух для детей вообще благодать. Целый день на улице, целый день на воздухе. А вон моя Биби стоит, припаркованная. Ладно. В общем, буду вам такие кусочки снимать. Грибочки вот в лесочке. Маленький грибочек. Это что за гриб? Вот пришли мы в парк английский.
Шикарное местечко. Вот такие вот здесь штуки сделаны для лазения для детей. В общем, красоты. Гуляем. Вот вечером это все работает. Можно лазить. Спасатели тут помогают. Вот такая вот красота. Лепота. Вон дочь моя уже беснуется там. Вот это вход в парк. Вот такой. И там уже все эти красоты и начинаются. Вот, видите, как здорово здесь сделаны такие переходики. Вот сейчас просто не работает, а потом, ближе к вечеру, здесь можно лазить. Дети могут развлекаться, тренироваться. Тренировать навыки лазения на канатах. Не знаю, я бы, наверное, с ума сошла. Меня только бы поставили на эту досточку, мне уже бы дурно было бы. Если к вечеру придем, потом поснимаю, может, как народ лазит. Вот какие вековые елочки здесь. Шикарно, шикарно. Очень я довольна, что приехала. Колодец декоративный, воды внутри нету. Мне нравится, мне классный парк. Молодцы они, что сделали. Хоть чуть-чуть галама здесь что-то. Ой, аллея какая шикарная. Можно и на самокате, и на велосипеде. Прямо специальные дорожки сделаны. Чудесный парк. Ну, кто-то уже и едет. Я так понимаю, и свет здесь есть по вечерам. Тут административное здание. Та-дам! Девочки-шишки. А вот и я. Иду-бреду по аллее. Насобирала вот шишек. Буду делать икебану дома. Положу на столе. Пока не высохнут и не испортятся, будут лежать у меня на столике. Очень здорово, конечно, здорово. Хорошо, что я выбралась с ребенком. Уже познакомились тут с девчонками. Дети поболтали, обсудили, что почем. Закат. Любуемся на закат. Опоздали, не увидели, как солнце заходит. Уже остаточный. Некрасиво очень здесь, конечно. Горы.
Да там горы, там реки, там поляны, там леса. Ну что, завтра пораньше поднимемся и уже заснимем, как именно заходит солнце. Красота. Та-да-да-тан-тан-тан-тан. Леса, поля. Утро в деревне. Слышите петуха? Еще все спят, я рано встала. Друзья, смотрите, какой чудесный закат. Просто обалденная красота какая. В общем, 2 дня так быстро пролетели. Столько мы ходили, бродили. Ноги у меня отваливаются. В общем, за 2 дня мы все леса тут облазили. Ну, правда, еще есть места, куда можно было пойти, но уже никак не успевали.
Не знаю, как я завтра машину поведу с утра, потому что я завтра с утра уже уезжаю. Но ноги гудят жутко от ходьбы. Да, столько я давненько не ходила, хотя я довольно-таки люблю пешие прогулки. Много хожу и с собакой, и так просто. Но здесь прямо оторвалась по полной. Вот как красиво. Просто обалдеть. Вот не знаю, камера передает вот всю красоту. Вот солнышко уже коснулось горки, уже такой чуть больше половинки осталось. Ну что-то просто неописуемо. Так это красиво. Не знаю, как камера вот это передает. Просто обалденное зрелище. Ну все, осталась буквально малюсенькая четвертушечка. И все, и солнышко уходит в баньки. Пока-пока, до завтра, солнышко. Обожаю закат. А на море как это красиво выглядит. Хотя и в горах очень здорово. Пока, солнышко, до завтра.